Комунальні служби за вказівкою мерії почали зносити незаконно встановлені малі архітектурні форми. Обіцяють, що вже до кінця квітня таких ось форм буде знищено ну як мінімум більше 30. Чому почали займатися цією справою? Ми розпитаємо у нашого гостя вже за мить. Я думаю, що буде що запитати і вам. Мы вже зустрічаємо у нашій студії першого ранкового гостя. Я вам кажу доброго ранку. Доброго утра. Ми сьогодні запросили Рубена Степаняна, це начальник управління земельних відносин Херсонської міської ради, і будемо говорити, як я вже анонсувала в кількох словах глядачам, про демонтаж незаконно встановлених малих архітектурних конструкцій, форм, як їх часто ще називають мафів. Розпочалася ця робота на початку березня. Тоді засоби масової інформації різного роду писали про те, що вже до кінця березня ось таких конструкцій буде ну, скажімо так демонтовано як мінімум 26%. Зараз ви погоджуєтеся із тим, що дійсно в темп йдете, вкладаєтеся, і найголовніше запитання, з якою хочу запитати, чому ви рішили цим займатися на сьогоднішній день. Ви правильно абсолютно відмітили. З 19 марта, після рішення виконавчого комітету Херсонського городського совету, ми почали процедуру демонтажа незаконно установлених mm -hmm. тимчасових споруд. Термин Темчасовой споруды, я объясню, почему он потом употребляется. Итак, на сегодняшний день, э вот, э с учетом последнего демонтажа, который произошел в понедельник, мы уже демонтировали 41 объект. Mm -hmm. То есть мы идем с превышением плана демонтажа. Демонтировали 41 объект на 8 улицах. Як правило, це був центр, так я розумію. Тому що розпочинали власне із бульвара мирного. Вирішили спочатку, скажімо так, навести порядок в центрі міста, які ще вулиці потрапили до тих, що вже очищені. Ми почали з бульвару Мирного, Затем ми продовжили на Іліча. Ми продовжили на Куліка на вулиці Маяковського, на на Ушакова. І останній демонтаж у нас був і на вулиці Міра, і на самому Перекльоскі Міра Куліка. Вы знаете, что это был очень м, такой резонансный перекресток, mm -hmm. на котором было огромное количество этих темчасовых споруд. Мы получали огромное количество жалоб от жителей близлежащих домов, от наших депутатов и занялись э, и этим перекрестком. Я хочу сказать, что основные центры, в которых находились вот эти незаконные темчасовые споруды, нам удалось освободить от этих объектов. Э, но э, вчера произошел... Позавчера был исполнительный комитет, на котором утверждено план демонтажа еще 53 mm -hmm. объектов. Руководствуемся мы прежде всего тем, что проверяем, насколько этот объект действительно в соответствии с законом установлен. Первое. Второе. Это обращение жалобы граждан, которые постоянно приходят в адрес городского, головы, городского совета. И, конечно же, в результате тех объездов, которые мы осуществляем по городу. Рубен Эдуардович, у нас есть уже запитания от наших глядачей. Мы повернемся до нашей разговора. Сначала слово нашим глядачам. Доброго ранку вам. Доброго. Будь ласка. Скажите, пожалуйста, вот раньше был принят генеральный план города Херсона, потом его отменили. А сейчас новый генеральный план Херсона принят или нет? Угу. Запитание зрозуміло. в контексте чему запитаю, в принципе глядач? Значит, генеральный план э, Херсона находится в стадии э, разработки. Действительно я вам хочу сказать, что этот вопрос я понимаю, с чем связан. как раз вопрос связан с тем, что очень многие граждане, очень многие наши э, э, жители нашего города обращаются с вопросом установки тех или иных объектов на улицах э, нашего города. Не всем мы можем дать на сегодняшний день согласие на такую установку, потому что по генеральному плану, который находится в разработке, многие объекты не могут размещаться по нескольким причинам. Первая причина, например, там проходят сети. Сети и коммуникации. Вторая причина ⁇ это зеленая зона, на которой, кстати, и установлены многие такие объекты. Третья причина ⁇ это пешеходные дорожки и тротуары, которые также не представляют возможности устанавливать такие объекты для того, чтобы осуществлять свободный проход людей по дорогам нашего города. Я вам хочу сказать, что на сегодняшний день исполняющий обязанности городского головы уделяет огромное внимание вообще этому вопросу. И если вы знаете, что Зоя Яковлевна на протяжении недели иногда сама Иногда с рабочей группой объезжает весь город, это происходит еженедельно, и мы на каждом аппаратном совещании видим фотографические материалы тех объектов, которые не соответствуют, А, эстетическому виду, Б, эти объекты не соответствуют тем нормам и требованиям, по которым они должны быть установлены на улицах нашего города. И, конечно же, с такими формами. Тимчасових споруд ми будемо боротися. Ми зараз все ж таки ще повернемося до деяких аспектів, деяких моментів того, що ви розповідаєте про тимчасові споруди. Хочеться чітко розрізнити, які саме малі архітектурні форми, тимчасово, нібито встановлені, мають бути демонтовані. За якими ознаками? Але спочатку слово глядачам. Вітаю вас. Доброго ранку, кажіть добре утра. Доброго ранку. Алло. Мы вас слушаем. Доброе утро. Доброго. Ну, говорите уже. Алло, доброе утро. <свят> Еще пять <5 свят> раз <свят> доброго ранку. Доброго ранку, Кажите. Э, вы слышите меня? Чуем, ему уже. Доброе утро. Э, доброе. Можно говорить, да? <свят> можно. Вы делаете большое и нужное дело. Я проживаю, на живу поселке. Зовут меня Сергей Николаевич. У меня к вам такой вопрос. На протяжении нескольких лет... На остановке общественного транспорта, это на улице Комкова остановка 3-4 номер маршрутка, стоит пункт по приему стеклотары при входе в аптеку и при входе в отделение банка «Оваль». Скажите, пожалуйста, можно решить вопрос о переносе данного приемного пункта в стеклотары этого наника на теле жил поселка угу. куда-то в сторону, на 100-200 метров, с тем, чтобы не, не мешала. Зразумело, нормальному... ваше запитание. Дякую благодарю вам, Сергею Микалаевич, что зателефонували. Будь ласка. По поводу пунктов приема стеклотары, мы действительно демонтировали несколько павильонов, которые занимались приемой стеклопосуды. На сегодняшний день проведен круглый стол с участием руководителей этого сетевого бизнеса, которые занимаются непосредственно приемом стеклопосуды у нас в городе. Достигнута договоренность в нескольких форматах. Первое. Прежде всего, эти павильоны будут отвечать тем эстетическим требованиям и тем нормам, которые будут предложены управлением архитектуры. Второе. Они будут размещены на тех местах, на которых можно размещать такие объекты. В частности, у нас есть предложение о том, чтобы размещать их не на фасадных улицах. Я не думаю, что это украшает город, когда на фасадных улицах мы видим прием стеклопосуды и так далее. Мы полагаем, что такие объекты должны размещаться внутриквартально или внутри дворов. Во-первых, это более удобно для жителей, которые могут выйти и э, сдавать стеклопосуду mm -hmm. в эти пункты. Конечно же, мы будем советоваться с жителями города, мы будем спрашивать их мнение о том, удобно ли им, чтобы внутри их двора находился такой пункт по приему стеклопосуды. Я сейчас, в принципе, почула вымоги до, до, скажем так, до тех конструкций, которые установлены в нашем месте. по первых они должны иметь правильный, Відповідний естетичний вигляд, по-друге, встановлені в відповідному для того місці. Правильно, по-третє, мати всі необхідні документи. Скажіть, тоді, будь ласка, Рубена Едуардовичу, яким же чином от такий довгий час багато конструкцій, в принципі, і стояли. Деяким конструкціям, які нібито тимчасово були установлені, по 5, по 10 років, і ось так вони працювали. Чому тільки зараз почали цим запитанням займатися? Ну, знаете, я вам хочу, это очень важный вопрос. Его задают всегда, когда мы приезжаем на демонтаж э, mm -hmm. на очередной улице. Надумал и так? Да. Я хочу вам сказать э, и обратиться к э, жителям нашего города, уважаемые херсонцы. Э, дело в том, что в каждом деле наступает своя критическая масса. И даже сейчас, проводя демонтаж, э, по улице, вот таких незаконных строений, мы сталкиваемся с тем, кстати, наши жители, наши, э, жители нашего города стали более активно реагировать. И вот мы сталкиваемся с тем, что несмотря на проводимый демонтаж, где-то появляется еще один павильон, где-то появляется еще одна такая незаконная. То, есть параллельно с их демонтажом и их установкой, не отдается все-таки по месту. Ан, ан, э, такое э, установление таких павильонов, конечно, гораздо меньше. Но когда мы примерно посчитали до начала демонтажа, что таких объектов в городе порядка более 450, это вызвало, конечно, наше недоумение. Почему сейчас этим занимаемся? Во-первых, исполняющая обязанности городского головы дала доручение провести инвентаризацию таких объектов. Это заняло определенное количество времени. Второе, мы должны были посмотреть после этого, соответствуют ли эти объекты всем нормам и требованиям, которые предъявляются для того, чтобы они стояли. Третье, мы должны были найти и разыскать собственников этих объектов, потому что сам объект, который мы демонтируем, имеет какого-то собственника. И претензий именно в отношении самого объекта мы не имеем, потому что в случае обращения собственника мы возвращаем эти объекты. И, конечно же, самое основное, необходимо подготовить юридическую процедуру. Это известить собственников. В случае их отсутствия необходима была публикация в газете. После этого мы э, делали обклейку павильонов как самовольно установленных. Только после этого мы делали решение исполнительного комитета городского совета. И тогда уже начал, началась процедура демонтажа. То есть все юридические нормы выдержаны. И вы знаете, я хочу сказать, что... Э, мы находим в этом понимание э, наших э, жителей, херсонцев. херсонцев. Почему? Потому что первые демонтажи вызывали некоторый резонанс э, у тех людей, которые являлись собственниками этих павильонов. Вы, да, в дальнейшем, и вот на последнем демонтаже на улице Мира, на улице Кулика, мы уже видели, что люди добровольно освободили павильоны от товаров, которые там продавались, дали возможность и способствовали, и помогали тому, чтобы они были погружены на специальную технику. Mm -hmm. Это говорит о том, что процесс, что это была, во-первых, а не акция, а во-вторых, это был системный процесс, и этот процесс дал свои результаты. Х хочу отметить, что 41 павильон — это практически 10% Тех павильонов, которые незаконно установлены у нас в городе. А мы с вами знаем и из периодической печати, из э, телевизионных новостей, что такая работа проводится не только у нас в городе. Сейчас параллельно такая работа проводится и в городе Киеве, mm -hmm. и в городе Одессе. И вы знаете, там она проводится гораздо сложнее. То есть сознание э, наших жителей херсонцев на сегодняшний день достаточно высокая и мы получаем огромную помощь потому что во время демонтажа мы видим как люди приходят и благодарят городские власти за то что э, город который на сегодняшний день заставлен вот этими железными конструкциями от них освобождается я хочу отметить давайте спочатку слово глядачам доброго ранку доброго ранку Нет, вы... доброе утро Хочу поддержку сказать, что дело начатое очень хорошее, и мы, мы жители города Херсона благодарим вас за такую работу начатую. Это да, действительно серьезный момент, и бизнес должен свой менталитет перестроить, что должно быть благополучие для жителей, для жителей города, удобно, красиво и комфортно. У меня к вам просьба обратить внимание на Таврический в районе Каштана. У нас там ларьки установлены рядом с овощными ларьками. Продают нижнее белье, прямо большие такие лотки стоят. Ну, как-то не эстетично и не комфортно. И по адресу 200 проспект 200 лет Херсона 41 у нас на остановке после 39-го почтового отделения очень давно, с 90-го, по-моему, 3-го года пивной ну, ларек, там продают пиво. Звісно, не естетична, але и если у нього право продавати херсоне. Mm. 200 лет Херсона. Спасибо вам велике. Ну бачите, повністю підтверджуються ваші слова про те, що реакція зараз у людей у херсонців, у свідомих херсонців, абсолютно правильна і така позитивна. Ще й адреси підказують, ще й говорять, куди звернути увагу. Є така реакція постійно. Ви в принципі на це й орієнтуйтесь. Так я розумію. Мы именно на это ориентируемся. Я запомнил все два вопроса, которые угу. задавали наши уважаемые телезрители, и хочу вам сказать, что и улица Комкова, о котором мы слышали в предыдущем вопросе, и Таврический, и 200 лет Херсона есть в плане демонтажа этих павильонов на будущий месячник, который будет происходить после этого исполнительного комитета. Мы знаем все эти адреса и обращаемся к херсонцам, подсказывайте нам еще адреса вам более видно возле своих домов возле своих улиц где необходимо демонтировать такие конструкции и мы будем это делать регулярно я хочу отметить что сегодня городская власть уделяет этому огромное внимание почему вот на каждом аппаратном совещании мы все должны понимать какую тревогу видит сегодня исполняющий обязанности городского главы в ситуации, которая есть в городе с э, незаконными строениями. Речь же ведется не только о э, темчасовых спорудах, mm -hmm. речь ведется и о рекламных счетах, речь идет о благоустройстве города, речь идет об остановочных комплексах. На сегодняшний день создана комиссия о демонтаже незаконных рекламных конструкций. Из кого складается она? Сразу? Я также возглавляю эту комиссию, и мы в ближайшее время... Начнем демонтаж. Сейчас идет инвентаризация, о чем я вам говорил ранее, как происходило по процедуре с темчасовыми спорудами. И в ближайшее время мы начнем и эту работу. Я хочу вам сказать, что нам очень важна помощь херсонцев в такой работе, потому что ну, на сегодняшний день мы все с вами, когда собираемся вместе, обсуждаем очень важные проблемы и видим, сколько на сегодняшний день в городе есть нерешенных проблем, на которые обращает внимание исполняющие обязанности городского головы. И хочу сказать, что если бы не помощь херсонцев, и мы убирали бы город, вот сегодня занялись бы, оставили в стороне все другие городские проблемы и занялись бы только уборкой города, наверное, годового бюджета всего города не хватило бы, чтобы убрать все то, что накопилось за это время. Рубен, я сейчас хочу лишь на хвильку стати на секунду Ну, скажімо так, підприємцем, який володіє ось такою установленою конструкцією, так тимчасовою спорудою. Яка альтернатива натомість йому пропонується вами як представниками міської влади, для того, щоб можливо, все ж таки, потім на законних вже підставах він міг здійснювати свою підприємницьку діяльність? І що відбувається, от із цими конструкціями? Якщо підприємець має бажання їх самостійно демонтувати, то це одна справа. Правильно. Если вы демонтируете их вы, то это совсем иное. Давайте эти два варианта разглянем. Значит, существуют две процедуры, действительно, о uh тех, -huh. которые вы сказали. Значит, на сегодняшний день не дело в том, чтобы как раз борьба идет за сохранение и увеличение рабочих мест. Вопрос не в демонтаже ради демонтажа. Вопрос в том, чтобы на улицах находились эстетичные объекты европейские объекты мы все э, с вами видим по телевидению многие выезжали за рубеж мы видим как какой опыт э, такой работы есть за рубежом это красивые стеклянные павильоны с красивой архитектурными формами в которых может зайти человек и они тоже небольшие э, э, они имеют такие же примерно размеры только совершенно другой вид это первое второе, они должны стоять только на законных местах, не на сетях, как я уже говорил ранее, не на зеленой зоне. Они должны иметь земельный сервитут, они должны иметь паспорт привязки. То есть на сегодняшний день, э, с чем мы столкнулись, что те люди, которые демонтировали павильоны, я хочу от, абсолютно ответственно заявить, что этот демонтаж про, происходит не ради того, чтобы освободить место для каких-то бизнесменов, mm -hmm. освободить место под какую-то застройку. Такие ну, звенувачения лунают. Так? Бывают и такие. И, и я понимаю, жители города, что э, есть сомнения в этом. Я хочу ответственно заявить, что те же люди, павильоны которых демонтированы, приходят сейчас э, в городской совет. Им предлагается, или они сами предлагают форму объекта, который должен э, стоять, красивую, эстетичную. Они предлагают свои места, мы предлагаем свои. И в результате консенсуса эти павильоны, первое, имеют эстетичный вид, второе, установлены в законных местах и в правовом поле. Так. А теперь отвечаю ваш вопрос по поводу э, демонтажа. Мы действительно предоставляем возможность добровольно демонтировать. Человек может сам вывести павильон, куда он считает нужным. Э, второй вариант, когда демонтирует павильоны городской совет, мы вывозим их на нашу коммунальную базу для хранения. После этого человек имеет право, обратившись с заявлением в городской совет, забрать свой павильон. Поэтому никаких э, действий ущемляющих права граждан здесь нет. И мы опять этих же людей сами приглашаем, и они к нам приходят. Еще раз подчеркну, для того чтобы выбрать форму и место, чтобы стоял их красивый павильон. Законной співпраці з містом. Да. Знову до нас телефонуют. Доброго ранку вам. Я знаю, что у вас Порядочний чоловік, руководитель хороший. Я йому желаю кріпкого здоров'я і много щасливих этому прекрасному, замечательному руководителю. Спасибо вам, велике Григорій Романович, наш постійний глядач, який радий у нас своєю постійною увагою. Ну, ще й виявляється знає ну практично всі гості, хто приходить до цієї студії. Лиша? так хочется. Я хочу. Я, так? кстати, хочу поблагодарить Григория Романовича. Вот я хочу сказать о том, что этот человек неравнодушный к проблемам города. И мы постоянно встречаемся, и Григорий Романович говорит о многих проблемах, которые возникают у нас в городе, в частности, павильоны, опорные пункты, охрана общественного, общественного порядка и так далее. И если бы больше было таких неравнодушных людей, помощь городским властям тоже была бы оказана существенно. Угу. Звісно, вот. очень приятна, коли э, такі люди у нас є. Ще кілька хвилин гість у нашій студії. Якщо у вас є ще запитання, на яке ви не почули відповіді, будь ласка, скористайтеся нагодою, зателефонуйте 26 45 96, поки Рубен Едуардович тут, у нас в ранковій програмі. На завершення все ж нашої розмови я би хотіла запитати, ось що якщо такими темпами. Потужними, варто зізнатися, розпочали роботу по демонтажу незаконних конструкцій. Кажете, що в принципі зараз, отак, орієнтуючись на, на картину, якою володієте, близько 400-450 конструкцій ще є. Коли плануєте вже остаточно завершити цю роботу і сказати чесно, ось так ось об'єктивно нашим глядачам про те, що все, незаконних конструкцій в місті Херсоні більше немає. Значит, в следующий месяц по демонтажу назначен э, в начало июня и в течение июня мы будем продолжать эту работу. Хочу отметить, что многие предприниматели э, самостоятельно начали, после того, как мы начали демонтаж, mm -hmm. самостоятельно начали забирать свои конструкции, э, обращаются к нам о том, что мы уже сами видим ваши наклейки о том что это самовольно установленный объект мы самостоятельно хотим забрать туда куда мы считаем необходимым и им предоставляется такая возможность я думаю что вот в прогрессии количество таких объектов будет падать и без нашего участия но мы эту работу сделаем системную еще раз хочу подчеркнуть что многие жители думали что это какая-то акция однократно одна mm -hmm. улица нет эта работа будет проводиться системно конечно она проводится только для пользы самого города и хочу пользуясь случаем обратиться к херсонцам с вашего позволения. Вот уважаемые херсонцы, я для себя вы, вывел такую формулу работы у нас в городе. Вот мы когда с вами приходим домой, к себе в квартиры, к себе в дома, мы убираем наш дом, мы убираем, мы пылесосим, мы моем посуду, мы стараемся, чтобы у нас в квартире, в нашем доме была чистота. Но мы стали совершенно забывать о том, что же происходит за окном нашей квартиры. А за окном нашей квартиры наш общий дом ⁇ Херсон. И я хочу, чтобы в нашем общем доме была такая же чистота, как в наших квартирах. Поэтому только совместными усилиями мы можем добиться того, чтобы наш город был красивый, чистый, чтобы были эстетичные объекты. От этого я хочу добійсь з нашими зразки властями. Я думаю, на цьому варто поставити крапку. Це був Рубен Степанян, начальник управління земельних відносин Херсонської міської ради. Ми вам бажаємо хорошого дня. Обов'язково будемо слідкувати. Ми, телевізійники, за ходом робіт і будемо чекати на результат. Кажу зараз до побачення, але ще зустрінемося. Дякую большое. До свидання.